Good to be with you. Очень рад быть с вами. Praise the Lord. Слава Богу. We love Ukraine, my wife and I, and our church. Моя жена и я и наша церковь мы очень любим Украину. We love Jesus, so we just love people. Мы любим Иисуса и мы любим людей. Amen. Amen. And I want to thank the pastor Bashoy Spasiba for having me here. Спасибо большое, пастор, за то, что он позволил. Очень хорошо мой брат Сергей Торза. Hallelujah. So, you know, it's good to be with you, and we're going to share the word. The pastor was talking about faith. Хорошо быть здесь, и я буду делиться словом веры и. The faith message is an easy thing to preach. Вы знаете, что послание веры это не просто говорить. Especially when you're looking through a camera, talking to people on the other side of the world. Особенно когда вы смотрите на камеру и говорите еще к людям, которые находятся на другой стороне мира. When you're a pastor, you live with the people. Когда ты являешься пастором, тогда ты учишься работать с людьми. And I've pastored the same church for 31 years, almost 32. Почти 32 года я являюсь пастором одной церкви. And when you pastor the same church that long, you see babies born. Когда ты пастырствуешь так долго, тогда ты видишь, как дети рождаются. You see babies get married. Вы видите, как дети эти же женятся. And you bury their moms and their dads and brothers and sisters. И также участвую в похоронах отцов, матерей, бабушек и дедушек. You believe God for people to have miracles in their lives. И ты веришь Богу, чтобы Бог делал чудеса в жизнях людей. Like our dear brother was sharing a little bit ago. Как наш дорогой брат делился свидетельством вот недавно. Taking every opportunity to pray for people and believe God for miracles. Использовать каждую возможность молиться за людей и ожидать чудес. Amen. Аминь. Well, I'd like to start with saying this: say God is good. Я хочу начать с этого послания, сказать, что Бог добр. Он благой. His word is true. Его слово истина. And it works in my life. И это работает в моей жизни. Amen. Praise the Lord. Слава Богу. Those are three great things. God's good. Это три вещи. His word is true. Его слово истина. And it works in my life. И это работает в моей жизни. In 2 Timothy chapter 4 verse 20 there's a man named there. I'm going to just quote it. We don't have to turn it. His name is Trophimus. 2 Timothy 4, verse 20. Ираст. Right here. Esther stayed at Corinth, but Trophimus and I left in Miletus sick. 2 Тимофея 4:20. Ираст остался в Коринфе. Трофима же я оставил больного в Милите. The apostle Paul saying, I left this man and he was sick. Апостол Павел говорит, что я оставил человека, и он остался, ну, он был больным. This man was a valued member of the apostle Paul's team. Этот человек был очень ценным сотрудником в его команде. The Bible talks about him in Acts chapter 20, verse 4. Библия говорит о нем в Деяниях апостолов, 20 главе. Acts chapter 21. Деяния 21 глава. So the apostle Paul knew this man very well. Апостол Павел знал этого человека очень хорошо. Many times in the Bible, there's people who try to explain things. Много раз в Библии люди пытаются объяснять. When something happens in your life, когда что-то происходит в твоей жизни, они говорят, вот что Бог сделал. Or is it the devil? И что это от Бога или это от дьявола? Was it something that you did with a bad decision? Или же ты сделал что-то, какое-то решение неправильное? Or something that maybe the government did and impacted your life? Или что-то государство сделало и это повлияло на твою жизнь? The Bible tells us to pray for all those in authority. Библия говорит нам о том, чтобы мы молились за всех во власти. That we might lead a quiet and peaceable life. Для того, чтобы у нас было провести жизнь тихую и безмятежную. And so, whatever they decide impacts our life. И что они там принимают решение, это влияет на нашу жизнь. Good and bad. Хорошее или плохое. This man was left sick. Вот этот человек был больной. The apostle Paul did not try to explain why.
Апостол Павел не пытался объяснять, почему он был больной. He did not say he had lack of faith. Он не говорил о том, что у него недостаток веры. Or maybe unforgiven sin. Или, может быть, непрощенный грех. Maybe secret sin. Может быть, и секретный какой-то грех, тайный. Or whether he had a hard heart. Или у него каменное сердце было. Or maybe a root of bitterness. Или, может быть, корень горечи был. No, he didn't try to explain any of those things. Он не пытался объяснить ни о каких этих вещах. He just said the man was left behind and he was sick. Он просто сказал, что человек был больной и он остался там больным. He did not defend the healing message. Он не оправдывал свое послание исцелением. He didn't say, I don't know why he's sick, but healing is for today. Он не говорил о том, что я не знаю почему, но исцеление для сегодняшнего дня. He did not say, I'm the great apostle Paul. He did not say, I'm the great apostle Paul. Он не сказал, что я великий апостол Павел. I'm anointed of God. Я помазанный Богом. If anybody could get this man healed, если кто-то исцелит этого человека, I could get this man healed. Если кто-то не может исцелить этого человека, я могу исцелить этого человека. So it's not my problem, it must be his problem. Поэтому это не моя проблема, это должна быть его проблема. He did not say that either. Проблема в нем имеется в виду. He did not say that either. Он этого не сказал. He did not try to explain it anyway. Он не пытался объяснить никак. But we know there's no Jesus except the healing Jesus in the Word of God. Но мы знаем, что есть единственный кто целитель, это Иисус, который в Писании. We know that Jesus heals. Мы знаем, что Иисус исцеляет. We also know we have trials and tribulations in our life. Мы знаем о том, что у нас есть испытания и трудности в жизни. All kinds of trials. Разного вида испытания. Physical trials, физические испытания, mental trials, умственные, financial trials, финансовые испытания, relational trials, отношения. This gentleman who's been married for 61 years, they've had some trials. Человек, который вот женат, джентльмен 62 года, уверен, что у него в жизни были испытания. Praise the Lord. Слава Богу. That they worked through all those trials. Что они прошли через все эти испытания. And they're still married today. И они все еще женаты сегодня. The reason I'm talking about this. Почему я говорю об этом? Is because it's very important that we base our faith on the Word of God. Потому что очень важно, чтобы мы основывали нашу веру на Слове Божьем. Not on our experience. На нашем опыте. Not on somebody else's experience. Не основываясь на каком-то, на чем-то другом опыте. But upon the integrity of God's holy word. Но основываясь на честности, на чистоте Слова Божьего. Let's go to Luke chapter 7. Давайте откроем Луки 7 главу. Got your Bibles? Let's turn there. Откройте ваши Библии, Луки 7 глава. There's a lot of things that we could talk about the history. Есть очень много вещей, о чем мы хотим говорить. Здесь есть история. The political setting sometimes in the Bible. Есть даже политические утверждения здесь в Библии. Really helps us understand everything. И это помогает нам понять все. But when you're preaching with an interpreter, но когда вы проповедуете с переводчиком, you don't bother with all that. Вы этого не касаетесь всего. Because half your time is being said twice. Потому что половина твоего времени говорится уже почти заново, повторяется. And so we will just stay with the main points. И мы будем только на основных моментах остановимся. Luke chapter 7, John the Baptist is in prison. Иоанн Креститель, он в тюрьме. He's in prison because he rebuked the king Herod. Он в тюрьме, потому что он сказал, критиковал Ирода. He rebuked him for marrying his brother's wife. Он критиковал за то, что он был женат на жене своего брата. And as your pastor said, it was important position John the Baptist had. И как ваш пастор сказал, что у Иоанна Крестителя была очень важная позиция. Not just in rebuking Herod. Не просто критиковать Ирода. But that he was going to be he was a priest and maybe even be a high priest. Но по статусу он был первосвященником и возможно мог бы быть священником и мог бы быть первосвященником. And Herod didn't want somebody like that in that position. И Ирод не хотел такого человека в той позиции. It would be conflict all the time. Потому что был бы конфликт постоянно. He threw him in prison.
он его бросил в тюрьму. Meanwhile, Jesus is just being Jesus. И в то время Иисус был Иисусом. Luke chapter 7 verse 2 says. Во втором стихе 7 главы написано. It's about the centurion who got his servant healed. У сотника, который он дорожил, был болен. You're familiar with that story. Вы знаете эту историю. He came to Jesus. He said, "I have a servant I love. He's sick." Он подошел к Иисусу, сказал, что у меня есть слуга, я его люблю, и он болен. Just speak the word of God. Просто говорите слово Божье. And I know my servant will be made whole. Просто скажи слово, и я знаю, что мой слуга выздоровеет. That impressed Jesus. Они. That. Это удивило Иисуса, впечатлило. Да. So as a result of that, Jesus said, "I've never seen so great faith." И как результат Иисус сказал, что я не видел человека, у которого больше веры, чем это. Verse 11, Jesus raises a boy from the dead. 11 стих там описывается, как Иисус воскрешает мальчика. The disciples of John come to him and tell him about all these miracles. Ученики приходят к Иисусу и говорят, рассказывают о всех этих чудесах. And John the Baptist says to them. И Иоанн Креститель говорит им. Go ask him if he's the one. Иди спроси его, если это он тот. Or do we look for another one? Или нам искать и ждать другого? Now just think about the question. Подумайте о вопросе. John the Baptist was the one that said. Иоанн Креститель был тот, кто сказал. Behold the Lamb of God that was slain for the sins of the world. Вот Агнец Божий, который придет, пришел взять грехи мира. John the Baptist. Are we done? Mm-hmm. John the Baptist baptized Jesus. Иоанн Креститель крестил Иешуа. He heard the voice say, "This is my beloved son, in whom I am well pleased." Он услышал этот голос, что вот это мой сын возлюбленный, в котором мое благоволение. When he was in his mother's womb, he leaped when Jesus came into the room. Когда он был в чреве, он заиграл, когда увидел Иисуса. John the Baptist is in prison. Иоанн Креститель в тюрьме. It's not a good time. Это нехорошее время. He wants out. Он хочет выйти. He hears about miracles, signs, and wonders. Он слышит о чудесах и знамениях, которые происходят. He's in prison. Он в тюрьме. Going through a difficult time. Он проходит через трудное время. This can happen to any of us. Это может случиться с любым из нас. Somebody comes in the church. Кто-то приходит в церковь. And they give a praise report. И они вот так говорят свидетельство. God paid off my debt. О, Бог заплатил все мои долги. I prayed for somebody and they got healed. Я молился за кого-то, и они исцелились. But you have money problems. Но у вас есть проблемы с финансами. Or you have health problems. Или у вас может быть проблема со здоровьем. Maybe God saved their marriage. Может быть, Бог должен спасти брак. But your marriage is still struggling. И может быть, у вас проблема в браке сейчас. You hear about good things in other people's lives. Вы слышите о хороших вещах, которые происходят в жизнях людей. But you're still struggling in your own life. Но вы сами еще боретесь в своей жизни. And John the Baptist. И Иоанн Креститель. The guy who said, "Behold the Lamb of God." Человек, который сказал, вот Агнец Божий. John the Baptist who baptized Jesus. Иоанн Креститель, который крестил Иешуа. And heard the voice of God say. Он услышал голос Божий, который сказал. This is my beloved son, in whom I'm well pleased. Это мой возлюбленный сын, которому мое благоволение. When he was going through a trial, he asked the question. Когда он проходил через трудности, он задал тот же самый вопрос. Are you the one? Ты есть тот. Or do we look for another? Или нам искать другого? When I read that, I was so shocked. Когда я прочитал это место, я был настолько удивлен. I thought, how could John the Baptist say that? Я подумал, как же Иоанн Креститель мог такое сказать? If there was anybody who would know who Jesus is, it was John. И если кто как не Иоанн Креститель знал, кто такой Иешуа? John would know. Иоанн точно должен был знать, кто он такой. But he's in prison. Но он сейчас в тюрьме. He wants out. И он хочет выйти. So he says to the disciples, "Go ask." Он говорит своим ученикам, идите и спросите. So when they ask Jesus the question, и вот они спрашивают Иисуса. Jesus told him Isaiah 61 verses 1 and 2. Иисус ответил им Исаия 61 глава 1 и 2 стих. You can read verse 22 and 23 if you like. Luke chapter 7, verse 22 and 23. 22-23 стих, Лука 7. «И сказал им Иешуа в ответ, «Пойдите и скажите Иоанну, что вы видели и слышали, слепые прозревают, хромые ходят, прокаженные очищают,
Глухие слышат, мертвые воскрешают, нищие благовествуют. Блажен, кто не соблазнится о мне. Jesus said, "You go tell them the same thing I said." И он говорит: иди скажите Иоанну то, что я вам сказал. When John the Baptist and his father Zacharias, когда Иоанн Креститель и его отец Захария, were probably sitting in the temple when Jesus walked in. Они, возможно, сидели были там в храме, когда Иешуа зашел. In Luke chapter 4 and read the word of God. Когда в Луки 4 глава описывается, как Иешуа зашел и он читал в синагоге. And read Isaiah chapter 61 verse 1 and 2. Он читал Исаия 61 главу 1 и 2 стих. The rest of the verses, you know, he did not read. И как вы знаете из истории, что последующие стихи он не читал. And he did not finish it with John either. И он также не закончил здесь в Иоанне. But John sitting in prison. Но вот Иоанн сидит в тюрьме. And then Jesus finished with verse 23 and said. И в 23 стихе он заканчивает. And blessed is he who is not offended because of me. Блажен тот, кто не соблазнится обо мне. The word offend in the Greek means change your mind. Соблазниться это означает измениться в разуме. We've all done that. Мы все это делали. Pastor Sergey and I could be good brats. И пастор Сергей и я. We could be good friends. Мы можем быть хорошими друзьями. And then he could send me an email. Он может написать мне email. He doesn't know his server is not working. Но он не знает, что, может быть, его сервер не работает на тот момент. The email said sent. Но email уже отослал. But it did not come to me. Но email не пришел ко мне. It's lost somewhere in cyberspace. Потерялся где-то там в Сибири. Yeah. So he's wondering, why is not John responding to me? И он думает, почему John не отвечает мне? He was my friend. Он был моим другом. I was wanting to talk to him. Я хочу с ним поговорить. I sent him an email. Я послал ему email. He didn't respond. Но он мне не ответил. He must be mad at me. Он, наверное, злой на меня. I wonder what I did. И я не знаю, что я сделал. Wonder why is he mad at me? Я не знаю, почему он злой на меня. A changing of the mind. И вот изменение в разуме происходит. Because of misunderstanding. Из-за недопонимания. Or a hurt. Или обида. Disappointment. Или разочарование. Disillusionment. Или неопределенность. Somebody made a promise, they didn't keep it. Кто-то пообещал что-то, но он не исполнил. We get offended. И мы обижаемся. When we expect something. Когда мы ожидаем что-то. And it doesn't happen the way we thought it was going to. И оно не происходит таким образом, которым мы ожидали, что произойдет. Jesus taught us to forgive. Иешуа говорит нам о том, чтобы мы прощали. And he said 7 times 70. И он говорит 7 раз по 70. That's 490 times in one day. Это 490 раз в один день нужно прощать. I'm not the smartest man in the room today. Я сегодня не самый смышленый человек в этом зале. But I'm this smart. Но я вот умный до этого момента. If you offend me, если вы меня обидите, and I forgive you, и я вас прощаю, and you offend me, и вы меня обижаете опять, and I forgive you, и я вас прощаю, if you offend me, если вы меня обижаете, and I forgive you, и я прощаю, I'm leaving the room. Я уйду с комнаты. I'm not going to stay there and let somebody offend me. Я не буду находиться в том зале с человеком, который постоянно обижает меня. 490 раз в один день? I'm not that dumb. Я не настолько глупый. Amen. Аминь. I'm not that dumb. Я не настолько глупый. But you see, чтобы ожидать. All you have to do is say one thing. Все, что вам нужно сказать, это одно. Or send an email and not even know that it didn't get to me. Все, что вам нужно сделать, послать мне email, и вы даже не знаете, что этот email не дошел до меня. And the devil starts working. И дьявол начинает работать. And then I don't need to be offended by the person again. И тогда мне не нужно. They don't have to do anything. Они ничего не должны делать мне. My mind starts working. Но мой разум уже работает. I can be offended 1,000 times in one day. Я уже обижаюсь 1,000 раз. In my own mind. В моем разуме. By thinking about what they did do. Просто думая о том, что они же сделали мне. Or thinking about what they did not do. Или думая о том, что они не сделали.
Thinking about what they said. Думать о том, что они сказали. Thinking about what they did not say. Или думать о том, что они не сказали. Over. Over and over and over and over. Повторяющимся. I call it devil's instant replay. Я говорю это как дьявол долгоиграющая пластинка. You know, in sports, they have when you're watching a football game, they have instant replay. Когда вот смотрите футбол. И там прокрутка есть, повтор. I remember when they first did that. Я помню, когда впервые они сделали это. Ну, прокручивают сразу. We were watching a football game. Мы смотрим игру футбольную. The man made a great play. И вот человек, он сделал такой хороший пас сделал. They did instant replay. И вот они сразу же показали повтор. And this man who was older than me. И этот человек, который был старше меня. He did not know about instant replay. А он не знал об этой новой технологии. He got excited all over again. И он говорит, еще раз, он так обрадовался, что этот человек еще раз сделал тот же самый, то же самое действие. He did that play. Did you see that play? Он говорит, ты видел, как он это два раза сделал. Wow! He was so excited. Это настолько восторжен был. I said, no, that was just instant replay. А я говорю, не, это было просто повторение. That was just instant replay. Это было внезапное повторение. But see, we do that in our heads. И вот это мы делаем постоянно в нашем разуме. Somebody hurts us. Кто-то обижает нас. Somebody offends us. Кто-то плохо отнесся к нам. You're coming in the church. И ты приходишь в общину. You stick your hand out to shake somebody's hand. И ты протягиваешь руку поздороваться. But they go. Но они идут дальше. They don't shake your hand. Они не пожимают, не здороваются с вами. And now you're hurt. И вот вы обижаетесь. And the whole service you're thinking. И все собрание ты думаешь. During praise and worship. Во время прославления. Instant replay. Повтор происходит. During the offering. Во время пожертвования. Instant replay. Повтор происходит. During the preaching, во время проповеди, you're not listening to the preaching. Вы уже не слушаете проповедь. You're being offended. Потому что вы уже обижены. And this person doesn't even know they did anything. А этот человек даже не знает о том, что вы обижены на него. They have no understanding. У них нет понимания. That they hurt you. Что они обидели вас. Четыреста девяносто раз. Or a thousand times. Или тысячу раз. And that's why the Bible says. Вот почему Библия говорит. Take every thought captive. Чтобы мы контролировали каждую нашу мысль. And cast those thoughts down. И чтобы эти мысли не свергали. And that's why the Bible says forgive. Поэтому Библия говорит прощайте. Because if you don't forgive, your Father in heaven can't forgive you. Если вы не будете прощать, то Небесный Отец не может простить вас. We've got to let things go. И мы должны отпустить. You can be, this person could be totally innocent. Этот человек может быть полностью быть невиновным. And maybe for days. И может быть дни пройдут. Or weeks. Или недели. Or months. Или месяцы. Or even years. Или года. I could be playing this in my head. И я в голове буду это все прокручивать. Husbands and wives. Мужья и жены делают это. Wow. Wow. I could preach a long time on that one. Я могу сейчас и долго проповедовать на эту тему. How we do things and we hurt the other person. Как мы делаем, как мы себя ведем и как мы обижаем другого человека. And all day. И целый день. We're thinking about it. Мы думаем об этом. And by the time we come together again. И когда мы собираемся опять. Следующий раз. If we do not forgive, we're still mad. Если мы не прощаем, мы все еще обижаемся. And the other person may have totally forgotten it. А тот человек, может, уже давно забыл. We need to learn how to forgive. Нам нужно научиться прощать. And not let our mind cause us to be offended. И не позволять, чтобы наш разум обижался. John the Baptist changed his opinion. Иоанн Креститель, он изменил свое мнение. Behold the Lamb of God that was slain. Вот Агнец Божий, который был заклан. Are you the one? Ты ли тот? See, he's in jail. Вот он в тюрьме. Could Jesus get him out? Иешуа хочет, может ли Иешуа? Could Jesus get him out of jail? Мог бы Иешуа его вывести из тюрьмы? He could have got him out of jail. Мог.
Jesus taught us in Matthew 25 to visit people in jail. Jesus did not even visit him. Но Иешуа сам не пошел в тюрьму и не посетил Иоанна. My cousin won't even come see me. Мой двоюродный брат даже не пришел навестить меня. No help at all. Вообще никакой помощи не было. And then John has his head cut off. И потом Иоанну отрубили голову. Turn to Acts chapter 12. Деяния апостола, 12 глава. Откройте, пожалуйста. Stay with me, I'm going somewhere with this. Побудьте со мной, потому что я вас веду в определенное место. It's real easy to read this quickly. Это очень легко прочитать это место очень быстро. If you talk to people, they'll say, oh, this is the chapter where Peter was let out of jail supernaturally. Это если вы будете говорить с людьми, то люди сразу говорят, о, это глава, где Петра вывели сверхъестественно из тюрьмы. But the first two verses, но первые два стиха, James has his head cut off. Там описывается, как Иоанну Крестителю Якову отрубили голову. He has his head cut off. Ему отрубили голову. But Peter gets out of prison. Но Петр выходит из тюрьмы. The angel appears to him. Ангел появился. Says, "Get up, Peter." Он говорит, Петр, вставай. Put on your sandals. Обувайся. Put on your cloak. И одевай одежду. And then God did what Peter could not do. И Бог сделал то, что Петр не мог сделать. See, God will not do for you. Бог не будет делать для тебя. What you can do for yourself. То, что ты можешь делать сам для себя. Peter could get up. Петр мог встать. Peter could put his shoes on. Петр мог обуть сандалии. If this was movie Christianity, если бы это было христианство в фильме, you know, Hollywood Christianity, холливудское христианство, так называемое, his shoes would have slid across the floor and got on his feet and laced up by themselves. Возможно, вот эти сандалии сами бы прилетели и приземлились на его ногах уже. The cloak would have come across a room одежда, and wrapped around him. Она бы так летала по комнате и тоже приземлилась на его плечах. No, God will not do for us. Но Бог это не будет делать для нас. What we can do for ourselves. Все, что мы можем делать сами для себя. He said, "Get up, Peter." Он говорит, Петр, вставай. Put your shoes on. Обуй сандали. Put your cloak on. Оденься. And then God got him out of prison supernaturally. И тогда Бог сверхъестественно вывел его из тюрьмы. You're familiar with the story. Вы знаете эту историю. But I wonder sometimes. Но я думаю иногда. How the different families responded. Как другие семьи отреагировали на это? Because sometimes in church we respond the right way. Потому что в церкви или в общинах иногда мы реагируем правильным путем. And sometimes in church we respond the wrong way. И иногда в общинах мы реагируем неправильным путем. I hope they did not say something like this about James. Надеюсь, что они не сказали что-то подобное о Якове. Maybe he didn't have as much faith as Peter. Надеюсь, что они не сказали, что о, Яков не имел такой веры, как Петр. Maybe he had secret sin. Может быть, у него был тайный грех. I mean, you never know about people. Но вы никогда не знаете о людях, что они думают. I never liked him anyway. Но мне он все равно не нравился. You know, people say things like that. Но люди на самом деле говорят такие вещи. And they're hurtful. И эти вещи они обижают и ранят. James has family. И у Якова была семья. He has a mother, a father, brothers, sisters. У него мать, отец, братья, сестры были. And sometimes when someone dies or is sick for a long time. И если кто-то умирает или болен долгое время. We ask God why? Мы спрашиваем Бога почему Бог? And we don't know all the answers. Мы не знаем все ответы. We don't know why James got his head cut off. Мы не знаем, почему у Якова отрубили голову. And why Peter was let out. И почему Петра сверхъестественно вывел Бог. We don't know why the apostle Paul left Trophimus. Мы не знаем, почему апостол Павел триумфально умер, вышел. And Jesus could have got John out of jail. Jesus could have got John out of jail. И Иисус мог бы Иоанна Крестителя так же самое сверхъестественно вывести из тюрьмы. But he did not. Но этого не сделал. But God does miracles all the time. Но Бог делает чудеса постоянно.
And I pray and I push for miracles. Я молюсь и я все время продвигаю исцеление. See, we preach God's best. Мы проповедуем Божье самое лучшее. And we preach for you to believe God for God's best. Мы проповедуем вам, чтобы вы верили в самое лучшее от Бога. And we're always going to pray for healing and for miracles. Мы всегда будем молиться о чудесах и знамениях, чтобы происходили в вашей жизни. But I know this about myself. Но я знаю вот что о себе. If Jesus does not return soon. Если Иешуа не придет скоро. I will die. Я умру. I raised one man from the dead twice. Я одного человека воскресил дважды из мертвых. He was an older gentleman. Он был такой пожилой человек. He was pronounced dead in the hospital. В больнице уже провозгласили его мертвым. I asked his wife and the doctor, could I go pray? Я спросила его жену и докторов, могу ли я пойти помолиться за него? The doctor said, go ahead. А доктор сказал, хорошо, идите. I went in and I prayed. Я зашел, помолился. And he came back from the dead. И он воскрес. Everybody was surprised. Все были удивлены. And everybody was happy. И все были счастливы. 2 years later, he died again. 2 года спустя он опять умер. I raised him from the dead again. Еще раз я воскресил его. This time, when he came up from being dead. И этот раз, когда он уже воскрес второй раз. He threw up on me. Он вырвал на меня. Thank you very much. Спасибо большое. The third time he died. Третий раз он умер. He stayed dead. Он уже остался мертвым. 5 years later. 5 лет спустя. He died the third time. Он умер третий раз. He stayed dead. И он остался мертвым. He went to heaven. Он пошел на небеса. Praise the Lord. Слава Богу. See, I do know this. Но я знаю вот что. Even Lazarus, who was raised from the dead. Даже Лазарь, который был воскрешен. He did die. Он умер. We should not be shocked when people die. Нам не нужно быть в шок вступать, да, когда люди умирают. And it should not change our faith. И это не должно изменять нашу веру. It should not change the way we see Jesus. Это не должно изменять, как мы видим Иешуа. I don't believe in Jesus because of my experiences. Я не верю в Иешуа, основываясь на своем опыте и переживании. I believe what I know about Jesus because of the Word of God. Я верю, кто есть Иешуа, основываясь на Слове Божьем. And the Word of God is what I place my faith on. И на Слове Божьем я основываю свою веру. Not my experience. Не на моих переживаниях, опыте. I don't believe in raising the people from the dead, even though I have done that. Я не верю в воскрешение из мертвых, хоть только потому, что я это делал, у меня получалось. I believe in praying for people. Я верю в то, что нужно молиться за людей. Because the scriptures tell me so. Потому что Писание говорит об этом. What I believe in. Но во что я верю? Is based upon the word of God. Оно основывается на Слове Божьем. John changed what he believed. Иоанн изменил то, что он верил. Because he was under pressure. Он был под давлением. And Jesus said, "Blessed is he who is not offended in me." И Иешуа сказал, что благословен те, кто не соблазнятся обо мне. He also said, translated in the English, "Because of me." И по-английски другой перевод написано, что благословен те, кто не соблазнится, потому что из-за меня. Don't change what you believe. Не изменяйте тому, что вы верите. Because of an experience. Только из-за того, что недостаточно опыта. Only change what you believe based on scripture. Изменяйте то, что во что вы верите, основываясь на Слове Божьем. In Acts chapter 7. Деяния 7 глава. Stephen is stoned to death. Стефана побили камнями. And it goes into Acts chapter 8. И Деяния 8 глава. Let's read that. Давайте прочитаем. Because this is the kind of faith God wants all of us to have. Потому что вот такую веру, я верю, что Бог хочет, чтобы все мы имели. Verses 1 through 3, please. С 1 по 3 стих. The 4, 4. 4 включительно. Савл же одобрял убиение его. И в те дни произошло великое гонение на церковь в Иерусалиме, и все, кроме апостолов, рассеялись по разным местам Иудеи и Самарии. Стефана же погребли мужи благовейные и сделали великий плач по нем, а Савл терзал церковь, входя в дома и влача мужчин и женщин, отдавал в темницы. Между тем рассеявшиеся ходили и благовествовали слово.
Difficult times. Очень тяжелое время. See, sometimes when you hear the faith message preach, и иногда, когда вы слышите такую проповедь веры, and the prosperity message preach, или проповедь о процветании, it's like you're never going to have another problem. Такое ощущение, что вы никогда больше не будете иметь проблем. Everything's going to be good in your life. Все будет хорошо в вашей жизни. That's not true. Но это неправда. Jesus said there would be trials. Иисус говорит, что будут испытания. But he said, be of good cheer. Но он говорит, но будьте радостны. He had overcome all of them. И потому что он победил все. 1 John chapter 5. 1 Иоанна 5 глава. Verse 4 tells us. 4 стих говорит нам. That our faith has overcome all the problems in the world. Что верою мы преодолеваем все в этом мире. Both the things we believe are based upon the scripture. Наша вера основывается на Писании. Now what's going on here? Что происходит здесь? You got a man being killed. Вот человека убили. You got Saul arresting people. И вот вы видите, что здесь Савл арестовывает людей. He's destroying families. И эти семьи расходятся. You got a burial going on. Тут происходит, что похороны. You got people praying and crying. Люди молятся, плачут. And crying. Они молятся и плачут. Very difficult things. Очень трудные, трудные дела происходят. But they didn't get offended at God. Но они не обиделись на Бога. They did not quit believing in Jesus. Они не переставали верить в Иешуа. They did not let it change in who they believed. Они не изменили, в кого они верили. Instead, they went everywhere preaching about Jesus. Но что они написано, что они шли везде, ходили и проповедовали об Иешуа. You're in difficult times. У вас трудные времена. And it's people can be offended. Why are God is God letting this happen to us? И люди могут задавать вопрос, почему Бог допустил такое со мной? This is not right. Это неправильно. This is not fair. Это нечестно. But you see, God can use this opportunity. Но видите ли, Бог может использовать эти обстоятельства. To take Jesus to your country. Чтобы привести Иешуа в вашу страну. This is a great opportunity to share the gospel. Это великая возможность проповедовать Евангелие. When there's trials and tribulations, когда есть трудности и испытания, we have answers. У нас есть ответы. His name is Jesus. И ответ называется Иешуа. Hallelujah. Hallelujah. And he's the same. Он тот же самый. Yesterday, today, and вчера, forever. Вчера, сегодня и навеки. And he's still answering prayer today. И он до сих пор отвечает на молитвы. And rather than looking at all the problems, и вместо того, чтобы смотреть на все проблемы, которые окружают, говорите людям о Иешуа. Говорите им о своей истории. Говорите о своем свидетельстве. Говорите, что Бог делает. Говорите о молитвах, о чем вы молитесь. И как Бог отвечает на ваши молитвы. И потом возьмите какое-то мгновение, молитесь за людей, за них. Там, в том месте, где вы находитесь. Позвольте, чтобы Иешуа делал чудеса в их жизни. Когда есть проблемы, Бог likes to show up. И когда есть проблемы, всегда показывается, что Бог появляется. He didn't stop being God. Он не перестал быть Богом. The devil's just being the devil. Дьявол, он все еще дьявол. Sin's just being sin. Грех, он является грехом. We don't get offended. И грех, он не обижается. We don't get offended at God. И мы не обижаемся на Бога. We don't get offended at the government. Мы не обижаемся на правительство. We don't get offended at people. Мы не обижаемся на людей. We don't stop praying. Мы не перестаем молиться. When it seems like the answer didn't come. И когда похоже, что нужен ответ, приходите. We just keep pressing and praying. И мы стоим в проломе, и мы молимся. We don't stop pushing for miracles. И мы не перестаем верить в чудеса. Just because somebody died. Только потому, что кто-то умер. People are going to die. Люди будут умирать. But people are going to get healed. Но люди будут также исцеляться. So believe God for miracles. Они будут, мы верим в чудеса. Going to heaven is a good thing. Идти на небеса — это добрая, хорошая вещь. I had a man put a gun in my face. Я имел человека, который поместил пистолет мне в лицо. I just went to his house to tell him about Jesus. Я пошел к нему домой, постучался, чтобы рассказать ему о Иешуа. He said, I'm gonna blow your head off. А он вытащил, приложил мне к лицу и сказал, что я сейчас взорву твою голову. I said, you're gonna send me to heaven? А я говорю, ты меня пошлешь на небеса? That's all you got? Это все, что ты можешь делать? That's the biggest threat you have? Это самый большой ужас, это самый большой, ты напугать меня хочешь, угрозой? All you can do is kill me? Все, что ты можешь сделать, это напугать меня, убить меня. That's it. Все.
He said, "You're crazy." Он говорит, ты ненормальный. I said, "No, I'm not crazy." Нет, я не ненормальный. I just know in who I believe. Я просто знаю, в кого я верю. And your gun does not scare me. И твой пистолет, он меня не пугает. Because I know where I'll go. Потому что я знаю, куда иду. Do you know where you'll go? А ты знаешь, куда ты идешь? I went in that man's house. И потом я пошел к нему домой. And sat down with him and his brother. И я сидел с ним и с его братом. And both of those people accepted Jesus as their savior. И оба эти два человека приняли Иисуса в свое сердце. Hallelujah! Isn't that awesome? Не замечательна ли история? I could have been scared. Я мог бы испугаться. Oh, he's going to kill me. О, он убьет меня сейчас. No, all I do is go to heaven. Все, что я сделаю, это пойду на небеса. I don't want to go to heaven. Я не хочу идти на небеса. I like my life. Сейчас. I'm мне blessed. Нравится моя жизнь. Got a wonderful wife. У меня прекрасная жена. Great kids. У меня замечательные дети. Great church. Прекрасная церковь. I have the honor of coming to Ukraine. У меня есть честь приезжать в Украину. And what a joy it is. И какая радость это. But if I die, но если я умру, I don't lose. Я не потеряю. I go to heaven. Ничего не потеряю. Я всего лишь пойду на небеса. I tell my children this. Я говорю своим детям. Because we were watching a newsreel one night. Мы в один вечер смотрели новости. And this man was begging for his life. И этот человек умолял о своей жизни. And asking the government to help get him free. И он умолял государство, чтобы освободить его. I said, if this ever happens to me, where they capture me. И я говорю, что если когда-либо случится со мной и они меня арестуют и я буду в тюрьме. And they call you and they ask you for money, or they're going to kill me. И они типа позвонят и вам позвонят и спросят, будут просить деньги, чтобы выкупить меня. I said, just hang up the phone. Я говорю своим детям, просто положите трубку. Amen. Аминь. I'm not afraid of heaven. Я не боюсь небес. I don't want to go today. Я не хочу сегодня идти на небеса. But I'm not afraid of death. Но я не боюсь умирать. I'm not going to be offended. Я не буду обижаться. Because everything in my life does not go right. Потому что из-за того, что все в моей жизни не так идет, как я хочу. I'm not going to be unforgiving to my brothers and sisters. Я не буду тем человеком, который не будет прощать моих братьев и сестер. Because I get disappointed. Только из-за того, что я разочаровался. Or a family member doesn't talk to me. Или потому что член семьи не говорит со мной. Or a friend cheats me out of money. Или мой друг меня обманывает на деньги. Or somebody lies to me. Или кто-то обманывает меня. To take advantage of me. Чтобы проманипулировать мною. I'm not going to live in offense. Я не буду жить в обиде. I'm not going to cry out to God, "Why God? Why God? Why God?" Я не буду взывать к Богу, говорить, почему Бог? Почему Бог? Instead, I know in who I believe. Но вместо этого я знаю, в кого я верю. And He is the same yesterday, today, and forever. Он тот же вчера, сегодня и вовеки. Hallelujah. Hallelujah. What I believe is based upon Scripture. Во что я верю, я основываю свою веру на то, что Писание говорит. Not my experience. Не на моем опыте. But upon the Word of God. Но основываюсь на Слове Божьем. But what I would like to see in the church. И чтобы я желал увидеть в церквях. Is less judgment. Чтобы было меньше осуждения. Less condemnation. Меньше суда. When something doesn't go right in someone's life. Если что-то не так хорошо идет в жизни человека. Let's pray for them. Давайте будем молиться. Let's have compassion for them. Давайте будем иметь сострадание к нему. The Bible says in Romans chapter 12, verse 15. Библия говорит Римлянам 12 глава и 15 стих. Weep with those who weep. Плачьте с теми, кто плачет. And rejoice with those who rejoice. И радуйтесь с теми, кто радуется. There are times. Есть времена. We weep with one another. Где мы скорбим друг с другом. There are times. И есть времена, где мы радуемся. In Acts chapter 12, they did both. Деяния 12 глава описывает, что они делали и то, и то. They wept with James's mother. Они плакали с матерью Якова. And they rejoiced with Peter and his family. И они радовались с Петром. In the same maybe service. Может быть, в том же самом собрании. I don't know if we do everything right. Я не знаю, если мы делаем все правильно. But could we ask ourselves this? Но могли бы мы спросить сами себя. Did I love my brother and sister today? Люблю ли я брата и сестру сегодня? Did I love them? Люблю ли я их? The way I would want them to love me. Так как
хотел бы, чтобы они меня любили. Did I love them? Люблю ли я их? The way Jesus loved me. Как Иешуа любит меня. If we do that, если мы это сделаем, then this world will believe that Jesus has come. Если мы это будем делать, тогда этот мир будет верить в Иешуа, который грядет. And that Jesus is coming again. И Иешуа грядет еще раз. I asked the Lord to help me with this prayer. Я просил Бога, чтобы Он помогил мне с этой молитвой, помог мне с этой молитвой. Господь Иешуа, help me to be guilty. Помоги мне быть виновным. Of love. В любви. Help me to be guilty of loving. Помоги мне быть виновным любить. And who I used to be. И кто я был раньше? Was not a man of love. Я не был человеком любви. But who I am today. Но кто я сегодня? A work of the Holy Spirit. Это только всего лишь работа Духа Святого. As somebody has learned to love. Это тот, кто научился любить. The way Jesus has loved him. Так как Иисус любит меня. Let me pray for you. Разрешите мне помолиться за вас. This is what I want to ask the Holy Spirit to help us. Что я хочу попросить, чтобы Дух Святой сделал? If you're here this morning. Если вы здесь. And you have grief. И сегодня и у вас скорбь. You have been deeply wounded by somebody dying or being sick. У вас такая скорбь, потому что кто-то умер или кто-то очень тяжело болен. And you're still struggling with that today. И сегодня вы страдаете, мучаетесь. Would you come and let me pray for you? Можете подойти сюда сейчас, я помолюсь за вас. Maybe it's a loss like a divorce. Может быть, потеря или развод. Вы прошли через развод. Where somebody left you. Вот сюда выйдите, пожалуйста. They deserted you. Кто-то предал вас. You know, our dear brother was an orphan. Вот я слышал, что брат, который свидетельствовал, он в детском доме был. He never knew his mother or father. Что он не знал папу или маму. And if he's struggling with that. И если он страдает, we want to pray for him. Мы хотим молиться за него. There's a lot of things we carry in us. Есть очень много вещей, которые мы носим внутри себя. Now the second thing I want to pray for. И еще второе, что я хочу помолиться. You're offended. Вы обижены. When I was talking a while ago, когда я говорил вот сейчас недавно, about somebody hurting you, что кто-то вас обидел, disappointing you, разочаровал вас, lying to you, кто-то обманул вас, taking advantage of you, кто-то проманипулировал и использовал вас, and the instant replay has gone over и and вот over. Этот постоянный проигрыш происходит you у вас в голове. The story to your friends. И разрушили отношения с дружбой. You told the story to the people you work with. И это принесло разрушение. Вы рассказываете истории друзьям на работе. And you've told that story over and over. И вы рассказываете постоянно рассказываете одну и ту же историю. I want to pray for you. Я хочу молиться за вас. And get that hurt out of you. И чтобы это ушло if из that's вас. You, come quickly. Если это вы, where you know you've пожалуйста, been offended. Быстрее выходите. Если вы знаете, что вы обиделись на кого-то. Praise the Lord. Now here's the big one. И вот большое. You have to trust Jesus. Вы должны доверять Иешуа. And trust your brothers and sisters. Вы должны доверять своим братьям и сестрам. Maybe you've been mad at God. Может быть, вы рассердились на Бога. Because you feel like something didn't happen for you. Потому что вы верите, что не случилось для вас хорошо. Maybe somebody died. Может быть, кто-то умер. Or maybe money didn't come through. Может быть, деньги не пришли вовремя. But you've been hurt. И вы обиделись. You love Jesus. Вы любите Иешуа. But you've been hurt. Но вас ранили. I want to pray for you. Я молю, хочу молиться за вас. Please come quickly. Пожалуйста, выходите. We've all been hurt. Потому что мы все мы все были обижены. One time, один раз, this lady came who had lost a child. Эта женщина подошла ко мне, и она потеряла ребенка. She was so wounded because her child died. Она настолько была ранена из-за того, что ребенок умер. She loved God, but she couldn't understand. Она любила Бога так сильно, но она не понимала, почему это произошло. She was so wounded inside. Она настолько была ранена внутри. She couldn't pray and talk to God. Она уже не могла молиться, говорить и разговаривать с Богом. But she was trying to live for Him. Но она пыталась жить для Него. Please, don't leave here today hurting. Не уходите сегодня и имея эту рану. Let God help you. Позвольте, чтобы Бог помог вам. Amen. Аминь. Hallelujah. Аллилуйя.